Здравствуйте, меня зовут Кристина, я из города Кемерово. В прошлом году приобрели автомобиль. При покупке подержанного автомобиля нам предложили оформить страховку Карса. Мы оформили. Через полгода у нас полетел генератор. Позвонили в Карса, никаких проблем не возникло. Они отправили нас в свой сервис, где нам успешно отремонтировали все, что нам нужно было в кратчайшие сроки. Поэтому рекомендую Карса. Приобретайте.